На связи. Алло, Андрюха, привет. Привет. Что ты там, братик, живой? А что со мной будет? Не дождутся. Ага. Слышишь, брат, скажи, а что с работой в Донецке сейчас? Тяжко. Тяжко, да? Очень. Ясненько, ясненько. Ну, а с пироги... работы, а там с работой как? Да, брат, такая лажа, я тебе говорю, тут тоже полный в этой России. Говорит, я тебе говорю, я тебе приеду домой, я тебе расскажу, мы тут на такой гемор попали, что, я тебе говорю, вот эта акция, типа, беженцев, пусть они в рот с ней. Да. Я тебе, Маш, подожди, с Украиной разговариваю. Я тебе серьезно говорю, брат, такая лажа. Я тебе говорю, это по новостям там, типа, блядь. что нам по 800 рубасов тут платят, понял, короче, что нам тут жилье дали, короче, всю хуйню, понял? Угу. Все это, брат, лажа. Ни никто никому тут ничего не дает. Да? А вы далеко? В Москве сейчас в самой. А, в самой? Ни себе, а что вы хотели? Вам Москве. Нет, на выборы, слышишь? Блядь. Да, ну блядь, слышишь, мы полгода на Урале, в Сибири, блядь, отсидели. А. Мы в Москву вот приехали только как две недели. А че там на Урале, что плохо? Я тебе говорю, работы не хер Нет. Выжить нереально. Ну прикинь, там зарплаты. 5600 на рубли. На гривны это, блядь, 1600. На Урале? Да. Я ruled, брат, такая вещи лажа. Рассказывают. брат, я тебе говорю, вот мы были Оренбург, короче, проехали Екатеринбург, блядь, что там еще? Самара рядом. Все mm. вот это, te, я тебе говорю, лажа. Тут даже, слышишь, хуй говорить, брат, сейчас в Москве делать нечего, тут работы нет. Что -то а если вам? есть, то, то зарплаты вообще лажные. Это. Тань, подпомолчи. А, слышишь, брат, еще вопрос тебе такой. Смотри, ага. короче, эти же собаки забрали у нас паспорта, понял? Ага. И теперь у нас только удостоверение беженцев. Ага. Типа, если мы его сдаем, то типа нам ага. тогда паспорта отдадут. Если мы, короче, их не сдаем, то, соответственно, ага. мы безвизно сидим в России.